Я вам расскажу сказку про хрустальный замок. Слушайте внимательно. Искрится снег в лучах зари, морозный воздух колкий-колкий. В хрустальном замке свет горит, вокруг серебряные елки. Они мечтают заглянуть в окно к царевне Несмеяне, своей красой пред ней блеснуть, познать очей ее сияние. Но Несмеяна так строга, она ресниц не поднимает, сама себе лишь дорога, других совсем не понимает. Ничем-ничем не растопить царевна сердце ледяное, в нем не прибудет теплоты от жалости или от зноя. Все слуги тщетно угодить стремятся ей повиновеньем. Ей дарят снежные цветы, одежды, как из сновиденья. Все так вокруг нее бело, ей яркий цвет совсем не нужен. И если утро расцвело, она быстрее торопит ужин. Была доверенным лицом одна ближайшая служанка. Они шептались с ней вдвоем, мечтали вместе на лежанке. Однажды в утренний мороз они оленей запрягают и мчатся за десятки верст. Куда? Зачем? Совсем не знают. Царевна любит ветра свист. Из-под полозьев клубы снега морозен воздух и иглист, а для царевны это нега. Так мчались долго напрямик. Напрасно кучер звал вернуться. Эфир заманчиво звенит, олени из упряжки рвутся. Вдруг опустилась темнота, никем негаданно, нежданно, и обступила красота ночная, так для них желанна. Небесных звезд ночной шатер накрыл их куполом холодным. Царевну с девкой, как сестер, таких беспечных, но голодных. Царевна топнул ногой. Подать сюда сейчас же ужин. Но гнев ее такой благой здесь выглядел столь неуклюжим. Ведь блюд изысканных набор остался в замке беззаботно. С десертом где найти прибор? Сейчас поели бы охотно. А ну-ка, кучер, поверни скорей назад своих оленей, да к замку быстренько гони, сильней гони, ты не жалей их. Олени встали на дыбы, широко ноздри раздувая. Мчать во всю прыть им надо бы, но тут случилась шутка злая. Вгляделся кучер в темноту, и вдруг внезапно сбился с толку. Светились, как огни в кусту, глаза голодные, то волки. Олени снова мчат вперед, уже их силы покидают, а волков вой еще не смолк, они как будто догоняют. И вот среди долины ночной жилье увидели скитальцы. Хозяин вышел молодой, курок ружья сжимают пальцы. Служанка бросилась к нему. «Спасите нас! Мы погибаем! Домой нельзя нам повернуть! За нами мчится волчья стая!» Открыл хозяин ворота. Царевне выйти помогает, зовет всех в дом. Конечно, та охотно в горницу шагает. Здесь так светло, такой уют и так причудливо убранство. Приятно находиться тут, как в бухте после долгих странствий. Хозяин их зовет к столу. Несут изысканные яства. Богато, словно на балу, звучит мелодия прекрасно.
ведется общий разговор о высшем свете родословной. Царевна поднимает взор, пред нею принц из сказки словно. Он смотрит прямо ей в глаза. Такой момент мы долго помним. Заледенелая слеза блестит хрусталиком никчемным. Понять царевне не дано, что без любви нет в жизни счастья. Ей горе, радость, все равно. Она довольна только властью. Вот принц ведет ее в свой сад. Уютно здесь нет мороза. Растут лимоны, виноград, цветут жасмин, пионы, розы. Живо трепещет все вокруг, благоухает ароматом. Средь красоты идут вдвоем и разговор ведут приятный. Но слишком девушка строга, лицо улыбкой не сверкнуло. Ей лишь свобода дорога, но глаз до утра не сомкнула. Лишь запылал в лучах восток, домой царевна запросилась. Принц отпустить одних не мог, охрану раза в три усилив. И вот теперь в гостях он сам. В хрустальном замке все без цвета. Здесь места нет живым цветам, не знают прелести здесь лета. И лишь царевна Несмеяна вдруг оживела, расцвела, как и никогда она румяна и пуще прежнего бела. Принц просит с ним пройти по замку, полюбоваться красотой. Потом вдвоем садятся в санки и мчатся с горки золотой. Здесь есть замерзший в одночасье фонтан причудливой красы. К нему они пришли за счастьем найти живительной росы. Тут принц согрел руками руки, зажег любовью пламень уст и понял, что не быть разлуки, иначе мир весь будет пуст. Давно у этого фонтана мороз влюбленных не венчал. Вдруг улыбнулась Несмеяна, и в том начало всех начал. Горячий ключ опять пробился, фонтан росою засверкал. Союз влюбленных здесь родился, сердца нашли себе причал. Вокруг фонтана снег растаял, под снегом бархатный лужок. И незабудки, словно стая, собрались в радостный кружок. А брызги ярким перламутром взлетали вверх и разлетались. Так принц с царевной чудным утром навеки вечные венчались.